Я так понимаю, Сергей Морозов? Спасибо огромное. Друзья, давайте еще раз поаплодируем Анастасии. Вообще не просто великолепная певица, но и замечательная женщина, девушка, мама. Спасибо тебе огромное. Очень приятно. Кстати, я очень легко свою фамилию запомнила, потому что у меня первый муж был Морозов. И дочка моя первая Морозова. Всем Морозова счастья, любви и процветания. Спасибо! Я же растерялась, господи. Вспомнила своего Константина первого. Оказался непостоянный. Как говорится по латыни, Константин, значит, постоянный. Нет, ничего подобного. Поэтому осторожно с Константинами, особенно с Морозовыми. Ой, боже мой. Кстати, следующая песня, в принципе, даже по этому поводу.